Сейчас я покажу. Я не помню, это Привезли мы цей автомобиль с Брусилова. Ехала машинка, конечно, супер. 90 км в час, без всяких проблем. И супер. Машина на фронте это как расходный материал. К сожалению, их не хватает. Поэтому приходится постоянно вот таким образом у людей, которые эти машины стоят практически без дела или стоят для каких-то там целей не очень важных, они с удовольствием отдают для помощи армии.